Как создать звуковые эффекты с ELOB.ai? Для этого идем в AI Generator, затем в AI Sounds Effects, где есть раздел генерации звуков. Как я сказал, там уже много готовых звуков, ясно? Но как это работает в целом? Мы пишем наш запрос, говорим, что хотим сгенерировать, например, мяч, отскакивающий от металла, а затем указываем, сколько должен длиться этот звуковой эффект. Секунду, 10, 5, 6, 7, сколько угодно. Затем нажимаем «Создать», и так мы создаем свой звуковой эффект с помощью Jenny.